Не знаю, вы здесь, вот там сейчас, блядь, разрыто пиздец. Ага, я уже понял. У меня передняя резина жесткая, вообще не держит. Да. Я пошел назад. О! Как будто бы Сейчас вот Дэн с Саньком, а я на их резину, когда встретил, они подъехали, у них резина пизда вообще, блядь, полуслик. Ничего, вот я не заехал, не заехал. ебаные, блядь, длинные, пизда.
Спасибо, Сань. Мы с Максом с вами всегда едем. Коломну разъебывает Зарайск. Или кого-нибудь сегодня Зарайск. Или наоборот, Зарайск. Накатали, блядь, сука. Опа. А справа вроде объездочка, да? Да я вот думаю, может здесь попробовать.
У меня аккумулятор сдох. Аккумулятор сдох.
Вроде еще не поздно развернуться.
Ну да. Количество людей там. А вид такой. И все. Рассказывайте, куда ехать. Я все. Вот, да, потом пацаны говорят, ну вот, наверное. сейчас получается мы снова туда в лес, а ты получается, ну вот сейчас, вот видишь, вон он заканчивается. Ага.
выезжай из леса, я, если честно, блядь, хуй знает. Ну, в ту Вроде сторону. вот так. Открой Яндекс, эту точку прям в лагере, блин, ткни и полями, ну, Да, может проехать. Сейчас объедешь. на Оно опушку. объезжайте или в эту сторону, то полями, или этими. А то да, мы так что-то уже даже это. Я уже устал толкать. Еще бы, блядь, да. Я уже на ровном месте падаю. Ну, значит, пора домой.